пожарная едет, наверное. Вон она. Ну вон, по мосту. Поехал пожар. Приходишь во сне все равно. Ты зачем-то меня вспоминаешь. Туда повернул, ладно. Это дорога на родничок. Пойдешь? Чок. Он сам родник. Сам родник. Водичка холодненькая. Пить можно. Топорожки туда вверх. Мостик. Тоже замочки тут.
Тут беседочка тоже. Отдыхают люди. Столиками. Ой, пойдем дальше. Поедем сейчас на водопад. Съездим. Карусельки. Карусельки. Все, поедем сейчас на водопад. Мусорка есть. Ну и все, поедем на водопад.